Не образуюсь. Виноват. И слушаю. Не понимаю. Как будто все еще мне объяснить хотят. Растерян мыслями. Чего-то ожидаю. Слепец. Я в ком искал награды всех трудов. Спешил, летел, дрожал. Вот счастье думал близко. Пред кем? Я давеча так страстный, так низко был расточитель нежных слов. А вы, о боже мой, кого себе избрали? Когда подумаю, кого вы предпочли? Зачем? Зачем меня надежды завлекли? Зачем мне прямо не сказали, что все прошедшее вы обратили в смех? Что память даже вам постыла тех чувств, обоих нас движений, сердца тех, которые во мне ни дали, не охладило, ни развлечения, ни перемена мест, дышал! И ими жил, был занят беспрерывно. Сказали бы, что вам внезапный мой приезд, мой вид, слова, поступки, все противно, я с вами тотчас бы сношение присяг. И перед тем, как навсегда расстаться, не стал бы очень добираться, кто этот вам любезный человек? Вы помиритесь с ним по размышлению зрелым. Себя крушите, для чего? Подумайте, всегда вы можете его беречь и пеленать, и спосылать за делом. Муж-мальчик, муж-слуга из жененных пажей, высокий идеал московских всех мужей. Довольно! С вами я горжусь моим разрывом. А вы, сударь-отец, вы страстные к чинам, желаю вам дремать в неведении счастливом. Я сватанием моим не угрожаю вам, другой найдется благонравный, низкопоклонник и делец, достоинствами, наконец, он будущему тестю равный. Так, отрезвился я сполна, мечтание с глаз долой, и спала блина. Теперь неплохо было бы среду на дочь отца, и на любовника глупца, и на весь мир излить всю желчь и всю досаду. С кем был, куда меня закинула судьба, все гонит, все клянут, мучителей толпа. В любви предателей, в рождении утомимых, рассказчиках неукротимых, нескладных умников, лукавых простяков, старух зловещих, стариков, дряхлеющих над выдумками, в сторон! Безумно вы меня прославили всем хором! Вы правы, изо дня тот выйдет невредим, то с вами день пробыть успеет, подышит воздухом одним, и в нем рассудок руцелеет вон из Москвы. Сюда я больше не езда, бегу не оглянусь, пойду искать по свету, где оскорбленному я чувству уголок. Карету мне. Карету!